Внимание, данное видео было обработано в видеокодере Медивич видеошоу, так как было плохое качество. Не обращайте внимания на знак. Погнали. Как бы не было очень страшно. Энчик, смотрите, поденчик. Сейчас самолет будто худел, но сейчас кричат все. Слышите, там где-то. Слышно. Пипец, что это, я не знаю. Уже такое я в интернете видел.